Где деньги? Деньги. Куда идешь? А? Эмир, куда идешь? В магазин идешь, да? Магазин? Что делаешь на магазине? А? Что покупаешь? Что покупаешь? А? Где взял деньги, Эмир? А, Эмир? Эмир, на, где взял деньги? А? Аяз, куда идешь? Куда идешь ты? А? В магазин идешь, да? Магазин? Что покупаешь в магазине? Да, что покупаешь в магазине? Магазин? Где деньги? А? Где деньги? Где взял? Эй, а? А? Куда идешь?